할렐루야. 감사합니다. Аллилуйя, спасибо. 우리 장로님, 마르타 권사님 멀리서 달려와서 감사합니다. Благодарим за то, что вот Трофим пресвитер и архидиакон Марта издалека приехали. 다른 사람들은 다 바빠서 못 왔는데 Все остальные из-за того, что они так сильно заняты, 제일로 멀리 не 계신 смогли 분들이 прийти. А вот те, которые дальше всех живут, 아침 일찍 오셨어요. они рано утром приехали. 감사합니다. Благодарим мы. 자, 오늘은 마태복음 5장을 공부합니다. Сегодня мы будем изучать от Матфея 5 главу. 자, 우리 성도님들도 마태복음 5장을 다 피시고 Все святые верующие, пожалуйста, откройте 5 главу от 자, Матфея. 이제 잠깐 기도하고 시작하겠습니다. Давайте мы сначала помолимся, а потом будем изучать. 하나님 감사합니다. Небесный Бог, мы 오늘도 благодарим Тебя. 생명을 연장해 주셔서 Мы 감사합니다. благодарим Тебя за то, что Ты продлил нам жизнь. 또 오늘 또 하나님의 말씀을 들을 수 있도록 은혜를 베풀어 주시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты наделил нас благодатью, что для того, чтобы мы могли слушать Слово Твое. 네, 말씀의 가르침을 받고 믿음의 굳건히 서게 해주옵소서. Помоги, чтобы через Слово изученное мы могли укрепить веру свою. 예수 그리스도의 이름으로 기도했습니다. Именем Иисуса Христа мы молимся. Аминь. 네, 이 마태복음은 우리가 산상복음이다 이렇게 이야기를 해요. А еще говорят о том, что от Матфея это есть Нагорная проповедь. 네, 그래서 여기 1절에 보니까 예수님께서 이 산에 앉으셨을 때 많은 사람이 찾아왔어요. Когда на горе находился Иисус, многие люди пришли к Нему. 1절에 읽어보면 예수께서 무리를 보시고 산에 올라가 앉으시니 제자들이 나왔다 이렇게 기록하고 В 있고 первом стихе написано: «Увидев народ, Он зашел на гору, и когда сел, приступили к Нему ученики 그리고 Его». 이제 2절에는 입을 열어 가르치셨다 이렇게 말씀하시고 Во втором стихе сказано: «И Он, отверзши уста Свои, учил их, говоря». 자, 제가 여러분에게 말씀드립니다. А я хочу вам сказать, 여러분 예수님은 100% 사람이십니다. что Иисус является стопроцентным человеком. 근데 그분은 100% 하나님이십니다. И Он еще является стопроцентным Богом. 그분 안에 계신 하나님의 영, 성령을 통해서 지금 우리에게 말씀하시는 것입니다. И сегодня через Святой Дух, который находится в нас, говорит. 그리고 오늘 이분이 예수님께서 사람으로 이 땅에 오셔서 이제 천국 복음을 전하시고 그리고 사람들이 이 땅에서 하나님의 백성들이 어떻게 살아가야 될 것인가에 대해서 말씀하고 있어요. Он пришел человеком на эту землю, проповедовал Царство Божье и говорит, как должны люди жить на этой земле. 자, 3절에 보니까 Третий стих. 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 저희 것이며 Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. 여기 보면 이 복수 명사로 나와 있어요. Мы можем увидеть множественное число. 자, 그리고 4절에도 보면 애통하는 자는 복이 있나니 그들이 위로를 받을 것이요 그랬어요. Четвертый стих. Блаженны алчущие, ибо они утешатся. 그리고 온유한 자는 복이 있나니 그가 땅을 기업으로 받는다. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. 그리고 이제 6절에 보니까 의에 줄이고 목마른 자는 복이 있나니 그들이 배부를 것입니다. Шестой стих. Блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. 우리가 이렇게 쭉 우리 끝까지 읽어볼까요? 같이 읽읍시다. Давайте мы все вместе до конца прочитаем. 자, 7절에 보니까 Седьмой. Чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах, так гнали и пророков, бывших прежде вас. 자, 여기 이제 3절에서 12절까지의 내용이 팔복인데
И с 3 стиха по 12 мы говорим, что это есть 8 блаженных фраз. 여기 보면 첫 번째 네 가지 복이 나오죠. И мы вначале видим 4 блага. 가난한 마음, 애통하는 마음, 온유한 마음. Нищие духом, затем плачущие, кроткие, алчущие. 그리고 이제 사모하는 마음이에요. И далее мы можем видеть, что они хотят, желают. 네, 여기 보니까 6절에 보면 의에 줄이고 목마른 자 그들은 배부를 것이다. 의에 줄인다는 것은 뭐예요? 하나님의 말씀을 사모한다는 거예요. Написано, блаженны, в 6 стихе, блаженны алчущие и жаждущие правды, ибо они насытятся. Здесь говорится о том, что люди жаждут слушать Слово Божье. 네, 이 네 가지는 하나님의 의가 없이는 인생이 살아갈 수 없다는 것이죠. Без правды Божьей в 4 стихах написано, что не можем мы жить. 그래서 우리는 늘 항상 죄인인 것을 고백해야 되고 И поэтому всегда мы должны говорить о том, что являемся грешными. 내가 죄인으로서 늘 하나님 앞에 나의 모든 것을 내려놓고 살아갈 때에 하나님께서 놀라운 은혜를 베풀어 주신다. Когда мы все будем отдавать Богу, тогда Бог будет наделять нас благодатью. 믿음이라는 것은 늘 말씀드리지만 하나님의 선물이라고 그랬죠. Я всегда вам говорю о том, что вера – это есть Божий дар. 예, 그렇다면 저와 여러분은 항상 하나님의 은혜 속에서 하나님의 의를 구하며 살아갈 때 이 네 가지의 고백이 나올 수 있는 거예요. И когда мы будем всегда жить в Божьей благодати, творя правду, тогда мы можем иметь вот эти 4 блаженства. 예, 그래서 말씀하시는 거죠. 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 그들의 것입니다. Написано, блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. 우리는 늘 하나님 앞에서 나를 내려놔야 돼요. И мы всегда должны опускать себя перед Богом. 내가 뒤에서 이야기할 거를 지금 이야기를 하는데 И то, что я хотел потом сказать, говорю сейчас. 여러분 우리 스스로가 모든 것을 내려놓고 하나님 앞에 온유함도 구하게 되고 모든 걸 내려놓게 되면은 늘 우리가 뭘 사모하게 되냐면 하나님의 말씀을 사모하게 돼 있어요. И когда мы все отпустим перед Богом, тогда мы и кротость найдем, и все вот эти блаженства. 네. 그래서 저와 여러분은 이 모든 것을 내려놓을 때 어떤 은혜가 다시 임하느냐면 Когда мы все это отпустим, какую же благодать мы получим? 여기 보면은 이제 또 나오죠. 긍휼이 나오고 청결이 나오고 화평이 나오고 고난이 나와요. И здесь говорится о милости, о чистом сердце, о миротворцах и о страдании. 이 네 가지는 이 신자가 하나님의 백성들이 세상에 나가서 살아가는 방법이에요. И вот эти 4 блаженства говорят о том, что люди должны жить в мире с этими блаженствами. 예. 그래서 저와 여러분은 항상 늘 이 땅에 살면서 세상에서 어떻게 살아야 하는지를 깨닫고 하나님의 말씀 안에 살아야 되는 거죠. И мы всегда, живя, должны знать, как должны жить в Боге и как должны жить в мире. 자, 우리가 세상에 나가서 사는 때 긍휼히 여김을 생각하고 살아야 돼요. И когда мы живем в мире, должны всегда думать о милостивости. 나만 생각하는 게 아니에요. Нельзя думать только о себе. 예, 저 사람의 마음도 생각해야 И 돼요. мы должны думать и о других людях. 그런데 그렇게 하려면 어떻게 해야 되죠? А чтобы так поступать, что нужно делать? 본인 스스로가 준비가 돼 있어요. Человек сам лично должен быть подготовленным. 어떤 준비가 되어 있어요? И какая должна быть подготовка? 여러분, 내가 어떤 사람에게 사랑을 베풀었어요. Допустим, я кому-то проявил любовь. 근데 이거 참 여러분 한번 잘 생각해요. Вот давайте мы хорошо подумаем. 말씀을 잘 한번 새겨 들으세요. И мы должны вот это все слово, которое слышим, укоренять в своем сердце. 그랬더니 그 사람이 나한테 사랑을 베풀어줘요. Ну, допустим, кто-то проявил любовь ко мне. 예, 그러면 서로 사랑하는 마음이 생기는 거죠. В таком случае появляется любовь друг к другу. 근데 우리는요,
다른 사람이 베풀어주는 사랑을 잘 받는 사람이 있고 그 사랑을 잘 받지 못하는 Но 사람. есть люди, которые принимают хорошо любовь, проявленную, а есть такие, которые не принимают. 말은 웃어요. Да, они вот вроде бы как внешне улыбаются, 얼굴도 웃는 모습도 и 돼. лицо вроде бы тоже улыбающееся. 근데 상대방이 베풀어주는 사랑에 대해서 깊이 받지를 못해. Но они не могут принять глубоко любовь, которую проявили. 어디 우리 장로님 권사님 이런 경험이 있어요, 없어요? Пресвитер, обращаясь к пресвитеру, к архидиакону нашей церкви, у вас были такие случаи? 네. 그러니까 우리는 그 사랑을 받을 때 그 사랑을 진심으로 받아야 되는데 Мы должны с истинным сердцем принимать эту любовь. 마음은 다른 데가 있으면서 Но сердце находится где-то в другом месте. 네. 그냥 겉으로 얼굴만 사랑을 받는 것처럼 행동을 한단 말이에요. И проявляет только внешне, как будто бы принимает любовь. 근데 그렇게 하게 되면은 자기가 다른 사람한테 아무리 좋은 생각을 가지고 한다 그래도 그 사랑은 온전한 사랑이 될 수 없어요. Поэтому, если этот же человек будет проявлять любовь к другому человеку, может быть, стараться будет, но эта любовь не может быть 하나님 совершенной. 그걸 가짜라고 생각해요. И Бог говорит, что это ложная любовь. 왜냐하면 사랑은 받는 거예요. Потому что любовь нужно уметь принимать. 우리는 하나님으로부터 사랑을 받았잖아요. Мы же ведь получили любовь от Бога. 네, 그래서 그 받은 사랑이 진실로 전해지고 그 진실로 전해진 사랑이 상대방에서 베풀 때 또한 진실로 받아들여야 그게 온전한 사랑이 될 수 있어요. И мы должны любовь от Бога передавать истинно. Тогда эта любовь будет истинной, совершенной. 우리 이렇게 사랑합시다. Давайте мы будем так любить. 네. 그 뒤에 보면은 또 이렇게 있죠. 청결한 자에 대해서 얘기를 하죠. Далее говорится о чистоте. 네. 청결이라는 것은 깨끗함을 말하는 거잖아요. Но вот чистое это и есть чистота. 네. 그러니까 우리 마음 속에 어떤 생각을 가지고 있고 어떤 은혜를 받고 사는가에 따라서 이게 달라지는 것 같아요. И все будет зависеть от того, какие у нас мысли и какую благодать мы получаем. 예. 여러분, 정말 우리가 할 수만 있으면 하나님의 백성이 밖에 나가서 살면서 남들에게 거짓된 행동을 보여서도 안 되고 거짓된 웃음을 보여서도 안 돼요. И живя на этой земле, мы не должны, если возможно, лживо поступать и лживо улыбаться. 예. 여러분, 속은 그렇지 않으면서 Внутренность не такая, 깨끗한 척하는 거예요. и делает вид, как будто бы ты чистый. 이럴 때 뭐가 나타나게 되나? И тогда что же проявляется? 사탄이 들어오게 돼요. Сатана проявляется. 예. 에덴 동산의 사건을 잘 알잖아요. Вы же ведь очень хорошо знаете случай, который произошел в Эдемском саду. 예. 말이 잘못되면은 Если слово неправильное будет, 마음속에 있는 것들이 잘못되면 тогда и если во внутренности неправильное будет все, 예, 사탄이 들어오게 돼요. тогда сатана войдет. 유다 보십시오. Посмотрите на Иуду. 가룟 유다가 예수님과 제자들과 다 함께 앉아서 먹고 마셨잖아요. Иуда Искариот, он вместе с учениками, вместе с Иисусом ели. 근데 그 마음이 달라졌어요. Но сердце изменилось. 자기 생각대로 안 되는 거예요. По его мыслям не получается. 남들이 볼 땐 다 예수님의 제자니까 청결하고 깨끗하고 다 좋은 줄 알아요. И все подумали о нем, что он, так как находится вместе с Иисусом, также чистый. 교회에서 일을 하니까 다 깨끗한 줄 알아요. И так как в церкви работает, поэтому думает, что 근데 чистый. 속으로는 뭐라고 해요? Но внутренность какая? 본인은 전작 깨끗하지 않는 채로 깨끗한 척을 하고 있는 거예요. Просто-напросто этот человек делает вид, как будто бы является чистым. 예, 이게 가장 무서운 거예요. Это очень страшно. 이럴 때 사탄은 틀림없이 우리를 공격합니다. В таких случаях обязательно будет вести атаку сатана. 예. 그리고 우리가 이제 교회에서 기도도 하잖아요.
В церкви мы молимся. 그 기도가 청결해야 되는 거죠. Молитва должна быть чистой. 근데 그 기도가 청결하지 않으면 Но если молитва не будет чистой, 하나님 그 예배를 안 받는 거예요. тогда Бог не будет принимать это. 우리가 예배 때 이렇게 말하잖아요. Мы во время богослужения говорим, 말씀을 듣기 전에 до того, как мы слушаем Слово 우리 Божье, 청결하게 회개하고 чтобы мы покаялись, очистили 오늘 сердце 하나님의 말씀을 잘 받읍시다. и будем укоренять и вкладывать в свое сердце Слово Божье. 네. 그런데 사람들은 그걸 그냥 진실하게 듣지 않고 그냥 형식적으로 얘기를 하는 경우가 있어요. Но очень много случаев, когда не истинно они каются, а формально делают это все. 그러니까 하나님이 깨끗이 않는 거짓된 회개를 보시고 은혜를 주시겠는가 이거죠. Даст ли благодати, если это покаяние не будет чистым? 하나님은 속지 않는다는 얘기예요. Бога не обманешь. 성령은 절대 속을 수가 없어요. Святого Духа никогда не обманешь. 그래서 청결한 마음으로 예배를 드리게 되면은요. И если будешь принимать, будешь проводить богослужение с чистым 여기 сердцем, 뭐라고 что 말씀했냐면 здесь сказано? 하나님을 본다. Ибо они Бога узрят. 그러니까 우리가 예배를 드릴 때 정말 이 예배를 드리러 나오면서 회개하고 정말 하나님 앞에 청결한 마음으로 예배를 드릴 때 그 말씀을 통해서 하나님을 만나는 거랍니다. Когда мы приходим на богослужение, каемся и очищаем сердце свое, тогда мы действительно встречаемся с Богом. 아멘. 네. 그 다음에 이제 의를 이제 화평케 하는 자에 대해서 말하고 있어요. Здесь говорится далее о миротворцах. 자, 하나님은 아들을 보내주셨어요. Бог послал Сына Своего. 그리고 그 아들을 통해서 우리와 하나님과 갈라졌던 그 길을 연결시켜줬죠. Бог послал Сына Своего для того, чтобы Он примирил нас с Богом, проложил путь. 이거 화평이라고 그래요. И это есть примирение. О миротворце говорится. 여러분 우리가 어떻게 구원을 받아요? Как же мы можем получить 이 спасение? 예수 그리스도를 통해서만 구원을 받아요. Мы получаем спасение только лишь через Иисуса Христа. 우리가 그리스도 안에서 모든 것을 회개하고 그리스도를 주라 믿고 믿음으로 살게 되면은 하나님과 화평케 되는 거예요. Если мы каемся во имя Иисуса Христа, жить будем с Господом, тогда мы будем примирены с Богом. 그래서 요한복음 1장 12절에 말씀하잖아요. И от Иоанна, 1 главе, 12 стихе написано: 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자는 하나님의 자녀가 되는 권세가 주어진다. А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. 누구를 영접하는 거죠? Кого мы принимаем? 하나님이 보내주신 예수를 영접하는 거죠. Мы принимаем Иисуса Христа, которого послал Бог. 이 영접이라는 것은 제가 늘 말씀드리지만 인격적인 만남이죠. Принимаем. Это означает, что у нас происходит личностная встреча. 인격적인 만남을 통해서 그 연결이 되면은 우리에게 뭐가 있어요? 기쁨이 있어요. Когда мы лично встречаемся с Иисусом, у нас появляется радость. 이제 하나님과 하나같이 화평케 되는 그 놀라운 축복이 있는 거죠. И мы примиряемся с Богом. Это есть большое благословение. 그래서 여기 화평케 하는 자는 복이 있나니 그들이 하나님의 아들이 된다고 그랬어요. Поэтому здесь написано: блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. 자, 여러분, 저와 여러분 하나님의 자녀가 된 거 믿습니다. Мы верим в то, что являемся Божьими детьми. 아멘. 그렇다면 우리는 세상에 나가서도 이렇게 다른 사람들을 예수를 만나게 해서 하나님과 화평케 하는 그런 삶을 살아야 돼요. Точно так же мы в мире должны сделать так, чтобы другие люди могли примириться с Богом. 그래야 이 화평의 축복이 여러분들에게 임하는 거죠.
тогда это благословение миротворца будет отдано нам. 그리고 우리가 이렇게 살다 보면은요, Когда мы живем, 이 고난이 찾아오게 되어 있어요. к нам, даже, когда мы так живем, к нам приходят страдания. 자, 여러분 한번 생각해 보세요. Давайте мы подумаем. 어둠이 있는 곳에 Там, где тьма, 빛이 들어가면 и проникает свет, 네, 환하게 되죠. тогда будет светло. 네, 그런데 어둠은 빛을 좋아할까요? 싫어할까요? Но как вы думаете, тьма любит свет или не любит? 그러니까 우리는 빛이라 세상에 나가서 하나님의 말씀대로 살아야 되고 하나님의 말씀을 전하는데 Мы должны, как свет, должны светить и должны передавать Слово Божье. 청결하게 살아가는데 Мы должны чисто жить, так и живем. 세상 사람들은 그게 쉬운 거예요. Но мирским людям это не нравится. 자, 어디 이제 잔치집에 가서 술을 먹어요. Допустим, попали вы на свадьбу, там пьют водку. 예. 그런데 장로님하고 말했다는 술 안 잡수시는 거예요. А вот пресвитер и архидиакон церкви, они не пьют водку. 그리고 아주 좋은 말만 하는 И 거예요. они говорят только хорошие слова. 그런데 그 옆에 앉은 사람들은 Но те люди, которые рядом сидят с 술도 ними, 먹고 они и пьют, 뭐 세상에 재밌는 얘기도 하고 그래야 되는데 пьют, и нужно, чтобы общались и интересно рассказывали друг о друге. 장로님이나 마르타 앞에서 그렇게 세상 얘기를 막 하기가 부끄럽거든요. Но почему-то им стыдно говорить о мирском перед пресвитером и архидиаконом церкви. 막 춤추고 놀면서 저 여자도 한번 이렇게 해보고 뭐 또 이렇게 좀 이상한 얘기도 좀 하고 그러면 더 재밌는데 Конечно, было бы еще интереснее, если бы они танцевали вместе и какие-то интересные рассказы говорили. 그런데 그런 것들이 저 예수 믿는 사람들 때문에 아주 기분이 안 좋은 거예요. Но им не весело. Почему? Потому что рядом находятся верующие люди. 그러니까 자연적으로 사람들이 예수 믿는 사람을 멀리해요. И поэтому они отдаляются от верующих людей. 여러분 한번 보세요. Давайте мы посмотрим. 주일날 어떤 사람들이 Вот в воскресенье какие-то 우리 люди 집에 잔치한다고 오라고 그래요. пригласили на свадьбу к себе. 초청을 했어요. Они приглашение послали. 그런데 그때가 바로 예배 드리는 시간이에요. А вот это время именно было временем проведения богослужения. 그러면 어떻게 해야 되겠어요? Тогда что нужно делать? 하나님 앞에 예배를 해야죠. Надо же ведь вначале проводить богослужение Богу. 근데 그 사람이 예배를 안 드리고 그 초청잔치에 가서 세상 사람과 함께 먹고 마시고 함께 웃고 즐겼단 말이에요. Но этот человек принял приглашение, пошел на свадьбу и вместе с мирскими людьми пил, веселился, танцевал. 그리고 즐거워했어요. И радовался. 그럼 거기 있는 사람들이 그 사람을 어떻게 볼까요? В таком случае люди, там находящиеся, как они посмотрят на него? 말은 하지 않아요. Они не будут говорить. 근데 이렇게 глаза. 생각해요. Но они, наверное, точно так 너는 подумают. 가짜야. Ты ложный. 그 사람들은 절대 말하지 않습니다. Они не будут говорить. 그 사람들은 этим. 어떻게 말하는지 아세요? Они знаете, как говорят? 맞아, 예수는 그렇게 믿어야 돼. Они скажут, да, правильно, вот так надо верить в Иисуса. 이런 식으로 해서 사람의 마음을 훔쳐가는 게 사탄이에요. И делает так, чтобы похитить сердце. Это есть сатана. 근데 그 다음 주에 또 다른 사람이 초청을 했어요. На следующей неделе какой-то другой человек пригласил. 그러면 어떡할까요? Тогда что он будет делать? 거절하지 않아요. Он не может отказать. 그냥 또 가요. Снова идет. 재밌거든요. Ему интересно там. 그리고 뭐 예수는 뭐 그렇게 믿어도 된다고 사람들이 많이 Но 얘기해요. люди же ведь говорят, что и так можно верить в Иисуса. 오히려 더 좋아하니까 Наоборот, они еще больше радуются этому. 그리고 그 사람 또 이런 얘기를 해요. И он тоже говорит, 아이, 이렇게 가서 놀면서 전도하면 되지. ну можно же ведь находясь там и проповедовать. 그게 될까요, 안 될까요?
Получится это или не получится? 절대 안 됩니다. Никогда не получится. 그건 세상에 나가서 조롱거리가 되는 거예요. 조롱거리. Просто-напросто он будет насмешкой 우리가 для 예수 других 믿고 людей. 살고 예수의 사람으로 살면서 어떤 외로움과 고난이 온다 할지라도 우리는 우리 신앙을 지켜야 돼요. Какие бы страдания не пришли к тебе, и одиночество не пришло к тебе, но мы, верующие, всегда должны охранять веру свою. 자, 여기 к래서 10절 보니까 의를 위하여 박해를 받는 자는 복이 있나니 천국이 저희들의 것이니라 그랬어요. Поэтому сказано в 10 стихе: «Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное». 여러분, 천국은 그냥 가는 게 아니에요. Дорогие друзья, не просто идти в Божье Царство. 십자가의 고난의 길을 가야 부활의 영광을 볼 수 있는 거예요. И только тогда, когда мы будем идти за страданием креста, мы сможем увидеть славу воскресения. 11절에 보세요. Давайте мы посмотрим 11 стих. 들이 «Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня». 여러분, 어디서든지 진짜와 가짜는 나타나게 돼 있어요. Где бы ни находились, там обязательно можно выявить правильного и неправильного. 예수 ложного и неложного. 그리스도 안에서 살아가면서 욕을 먹는다 할지라도 믿음을 지키면은 진짜 진주가 되는 거예요. Если живя в Иисусе Христе тебя будут поносить, и ты выдержишь, тогда ты будешь жемчугом. 아우 저 예수쟁이, 아우 저 사람은 맨날 교회만 나가, 아유 막 이렇게 얘기할 때 너희에게 복이 있다고 그러는 거예요. 다른 Когда 사람들 будут поносить тебя и гнать тебя и говорить: «О, пошел, христианин», тогда ты будешь блаженным. 얘 진짜거든요. Потому что этот человек является истинным. 여기 그러잖아요. 너희에게 복이 있다. 너희가 그런 고난과 핍박을 받을 때 너희에게는 또 다른 복이 있다는 거죠. Написано, что вы получите благословение, когда будут поносить вас и гнать. 여러분, 땅의 복은 순식간에 사라지는 거예요. Земное благословение, оно временное. 그러나 우리가 가지고 있는 이 하늘의 복은 영원한 거예요. Но небесное благословение, которое мы имеем, оно является вечным. 그래서 12절 말씀 읽어보세요. Давайте мы прочитаем 12 стих. «Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах, так гнали и пророков, бывших прежде вас». 이 하나님의 나라를 전했던 많은 선지자들도요 이렇게 핍박을 받았어요. И многие пророки, люди, которые проповедовали, их гнали также. 우리가 이런 핍박을 받고 이런 소리를 듣는다고 해서 화낼 필요 없어요. Из-за того, что нас будут гнать, из-за того, что будут поносить нас, незачем нам злиться. 우리는 여전히 세상에서 팔복을 가지고 사는 거예요. Потому что мы имеем на этой земле 8 блаженств. 그러면 하나님께서 뭐라고 하시냐면 너희의 상급이 크다라고 오늘 말씀하세요. И сегодня что же Бог говорит? Велика будет ваша награда. 아멘. 네, 그래서 우리는 뭐예요? 하나님이 기뻐하시면 나도 기쁜 거예요. Поэтому мы радуемся из-за того, что Бог 네, радуется. 내가 믿음으로 승리하고 나면은요, Когда я с верой буду одерживать победу, 우리 속에 뭔지 모르게 기쁨이 생겨요. почему-то мы будем уже иметь награду, чувствовать эту награду. То есть чувствовать радость. 저는요, 신앙생활하면서 언제가 제일로 기뻤냐면요, Знаете, когда мне было радостнее всего, когда я вел духовную жизнь, 11조 할 때. когда я делал десятину. 예전에는 술 먹는 돈이 많았잖아요. Раньше ведь я почти все деньги тратил на водку. 예, 그리고 또 세상 사람들한테 막 인신 베풀면서 돈 막 썼잖아요. И чтобы уважали меня, я вот расходовал деньги на них. 야, 내가 낼게, 내가. И я говорил: давай я заплачу. 걱정하지 마.
Ну, ты не беспокойся, я заплачу. 돈도 별로 없으면서 И денег-то шибко у меня не было много. 사람들한테 막 그냥 큰 소리 치고 싶어서 Но хотелось показать, как бы, величие свое перед людьми. 그렇게 살았는데 뭐가 남았죠? Вот так я жил, а что же осталось? 예, 간만 망가져. Только лишь печень у меня разрушилась. 기쁨이 없고 Нет радости, 모든 주머니에 있는 것이 텅텅 비어버리고 и карманы стали пустыми, 남은 거는 아무것도 없어. и ничего не осталось. 그런데 Но, 하나님을 만나고 나서 когда я встретился с Богом, 그리고 하나님 나의 모든 질병을 다 고쳐줬어요. тогда Бог вылечил все мои болезни. 내가 몇 번 이야기를 해서 우리 장로님 원장님은 잘 알 거예요. Я много раз говорил, поэтому пресвитер и архидиакон, они знают. 우리 아내는요 결혼하고 나서 제일 먼저 뭘 했는지 아세요? Знаете, что стала делать моя жена сразу же после свадьбы? 소금으로다가 내 두머리. Она стала тереть солью спину мою. 왜냐하면 막 몸에 막 두드리기가 피부가 일어나고. Почему? Потому что у меня там язвочки какие-то выходили, и было очень больно. 그리스도나 옮겼지. 그것뿐만이 아니에요. И не только это. 아침에 일어나면 이 전체가 막 전부 다 보가요. 이렇게 막 보여. И еще, когда я рано утром вставал, у меня отеки были сильные, и на лице тоже. 일도 못 나가요. Даже на работу не мог ходить. 몸이 아주 정상이 아니었어요. Конечно, тело мое не было в нормальном состоянии. 그런데 예수님을 딱 만나고 나서 Но когда я встретился с Иисусом, 언제 그게 없어졌는지 даже не заметил, когда все это прошло у меня. 내 몸의 모든 것들이 다 사라졌어요. И все исчезло. Всякие 언제 язвочки. 그렇게 됐는지 몰라요. Даже не понял, когда это произошло. 그런데요, 내가 예수를 만나서 11조를 하잖아요. Когда я встретился с Иисусом, стал делать десятину. 여보 11조 하라고 이제 아내가 10점 그렇게 기분이 좋은 거예요. И жена с женой вместе делаем, и такие мы радостные были. 그것처럼 기쁠 데가 없어요. И это было самым радостным временем. 돈을 버는 재미가 나는 거예요. Уже появляется вкус зарабатывать деньги. 내가 나가면 Когда я иду, 우리 아내가 아 오늘 내가 돈이 이렇게 필요한데 그러고 있으면 곧 그 돈을 꼭 제가 가지고 들어옵니다. когда я иду на работу, жена моя говорит, вот мне вот столько денег нужно. И такую же сумму я приносил деньги домой. 나한테 말 안 해요. Она мне не говорила. 근데 혼자만 생각하고 있어요. Ну, она мне не говорила, а просто она думала про себя. 그러니까 하나님께서 모든 사람들을 통해서 모든 하는 일을 통해서 그냥 하늘의 복을 내려주시는 거예요. Просто-напросто Бог благословлял благословением небесным. 그렇게 아니한다 할지라도 Даже если такого не будет, 우리는 하나님 안에서 살고 하나님 말씀에 순종해서 살면 기쁨이 넘쳐요. мы всегда будем радость иметь, когда будем жить в Боге и будем слушаться Его. 그래서 여기서 말씀하는 거 기뻐하고 즐거워하라. И поэтому здесь написано, радуйтесь и веселитесь. 왜 이런 말씀을 하시겠어요? Почему сказаны такие слова? 네, 여러분 분명히 하나님의 성령께서는 우리에게 기쁨을 주고 이 땅에 살아갈 수 있는 즐거움을 허락해 주십니다. И точно Святой Дух даст нам радости и сделает все для того, чтобы мы радостно жили. 사람들은 그 기쁨을 모르죠. А люди не могут понять эту радость. 네. 근데 이 기쁨을 한번 체험하게 되면 Но когда ты вкусишь хотя бы один раз эту радость, 네, 우리는 이 세상이 두렵지도 않아요. тогда мы не будем бояться этого мира. 그리고 이 땅에 살면서 어떻게 살아가야 되는 것인가에 대해서 늘 성령께서 가르쳐줘요. Когда мы будем жить на этой земле, Святой Дух всегда будет нам подсказывать, как мы должны жить. 네. 하나님은 하루아침에 저희를 부하게 하셨잖아요. Бог за одно утро меня сделал богатым. 아주 얼마나 이거 놀라운 사건이에요.
Это удивительное событие. 그렇다고 내가 무슨 나쁜 짓을 한 게 아니에요. Но я же ведь не делал какие-то плохие дела. 하나님은 있는 거를 가지고 일을 하세요. Бог будет работать с тем, что имеем. 내가 무엇을 가지고 있느냐 거기에 따라서 순종하면 하나님은 그 가지고 있는 것을 본인들이 가지고 있는 것을 통해서 일을 하신다. Когда я буду послушным Богу, тогда Бог будет работать через то, что мы имеем. 하늘에서 그냥 뚝 떨어지는 게 아니에요. Это не означает, что вот с неба возьмет все это и упадет тебе на ногах. 조금씩 하나님께서 그 일을 이렇게 해나가는 게 눈에 보이는 거죠. Ты видишь своими глазами, как Бог постепенно делает свое дело. 그래서 이 팔복의 은혜를 받고 사는 사람들에게는 Те люди, 놀라운 은혜가 있어요. которые имеют благодать, вот эти 8 блаженств, они всегда в благодати живут. 자, 여러분 모두가 이런 팔복의 은혜가 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы все имели благодать 8 блаженств. 자, 그러고 나서 이제 13절에서부터 또 이런 말 하죠. С 13 стиха говорится, 왜 이런 말씀을 하셨을까요? почему же сказаны эти слова? 저와 여러분은요 세상의 소금이래요. Мы с вами являемся солью земли. 근데 그 소금은 모든 음식에 다 들어가잖아요. Соль ведь нужна во всех блюдах. 여러분 소금 없으면 살 수 있어요, 없어요? Как вы думаете, можем мы прожить без соли или нет? 여러분 소금은 우리에게 굉장히 필요해요. Дорогие друзья, соль нам нужна, она необходима. 인간에게는 소금이 없으면 안 돼요. Нельзя, чтобы у человека не было соли. 그러니까 너희가 뭐라고요? 마르타, 드라핀, 김창호, 크리스티나, 나타샤는 세상의 소금이에요. И написано, Трофим, Марта, Кристина, Ким Чан Хо, Наташа, являйтесь солью земли. 오늘 이 영상을 보고 성경을 읽고 공부하는 사람들은 다 세상의 소금이에요. Все люди, которые будут смотреть онлайн богослужение наше, являются солью земли. 만약에 소금이 그 맛을 잃어버리면 어떻게 되겠어요? Если же соль потеряет вкус, что же будет? 오늘 말씀해 보니까 밖에 버린다고 그랬어요. Написано, что будет выброшено на попрание 그리고 людям. 사람들이 그걸 밟고 다닌다고. И люди будут попирать. 이스라엘 땅에서는 소금이 나오는데 이렇게 그 까미처럼 나오거든요. Вот в Израиле соль это ну как полезное ископаемое. 그게 камни, вот, 제때인데 그거 오래돼서 맛을 못 내면 다 밖에 던져버려요. И если эти глыбы, они долго будут стоять и потеряют вкус соли, тогда выкидывать будут. 예, 그걸 비유로 하시는 거예요. Но здесь приводится такой пример. 이해가 되셨죠? Вы поняли? 네. 자, 그리고 두 번째는 뭐랬냐면은 И далее, второе, что же сказано здесь? 14절에 보니까 너희는 세상의 빛이라고. В 14 стихе. Вы свет мира. 예. 여러분, 빛을 이렇게 들고 있어야지 빛을 밑에다 놓으면 안 되잖아요. Нельзя же ведь, чтобы мы свет внизу держали, надо же ведь наверх поставить. 예. 이스라엘 같은 나라는 전쟁이 많으니까 전부 다 산 꼭대기 같은 데 이렇게 또 산악지대니까 높은 곳에 이렇게 집을 져요. В Израиле, так как постоянно войны происходили, и поэтому они светильник ставят на высоком месте. 왜 이렇게 봐야 저기 쳐들어오는 거 다 보이잖아요. Когда на высоком месте стоит светильник, можно увидеть, кто же нападает на них. 근데 불이 다 켜져 있으면 사람이 있는 거 알까요, 모를까요? Когда везде зажжен свет, они будут знать, что есть люди или нет. 그 동네를 숨기지 못한다고 했어요. 산에 있는 동네를 숨길 수 없다. Здесь написано о том, что не смогут они, когда ставят они, светит в всем доме. 저희 이제 아버님이 Вот отец, 전쟁을 할 때요. 이제 갔다 한국에 보고 전쟁할 때 밤에 깜깜하게 불도 안 켜고 기차에 타서 이제
이 북한 군인으로 끌려갔어요. 북한 Знаете, это на поезде, и его взяли в плен. 예, 근데 불을 다 끄고 Там поезде везде свет был выключен. 다 끄고 그런데 아버님이 거기서 탈출을 해야 되잖아요. Нужно было, чтобы отец оттуда сбежал. 탈출. 하나님 도망가야 한단 말이죠. 도망가야 되는데 어떻게 도망가야 Надо было 생각을 했어요. сбежать, а как нужно было сбежать? 그러니까 갑자기 하늘에서 비행기 소리가 나더래요. И вдруг он услышал звук самолета. 그래서 저거는 틀림없이 폭격하는 폭격일 거라고 생각을 했대요. Но он думал, что этот самолет будет бомбить. 예, 그래서 가지고 있던 성냥을 다 거기다 대고 그냥 반짝하고 켰대요. Он взял спички и зажег. 그랬더니 그대로 폭격이 시작됐다고. И тут же стали бомбить. 그러니까 기차가 멈춰가지고 그때 도망갔다. Тогда поезд остановился, и он убежал. 그래서 이제 남한으로 내려왔어요. Но он потом на 유럽에 юг пошел. 예. 그래서 이제 한국에서도 이렇게 군인으로 있었는데 В Корее он солдатом служил там. 이렇게 작은 빛 하나가요 И вот этот маленький свет 많은 사람을 구원하는 거예요. спас многих людей. 저는 그 말씀을 잊지를 않아요. Я до сих пор помню эти слова. не 너무너무 забываю. 재밌게 들었어요, 그 말을. И очень интересно рассказывали об этом. 여러분, 사람이 등불을 켜서 이 초롱불을 켜서 그때는 전기가 없으니까 Но так как тогда не было вообще электроэнергии, поэтому светильник 이렇게 위에다 놔야지 다 화날 거예요. на подсвечнике зажигали. И нужно же ведь было, чтобы светло было в всем доме. 그런데 그걸 밑에다 놓으면 어떻게 되겠어요? А если вниз поставят, что же будет? 그러면 찜노죠. Темно будет. 예, 여러분, 우리는요 늘 등불처럼 들고 다녀야 И 돼요. поэтому мы должны быть как подсвечник, 그래서 여기서 чтобы 뭐라냐면 все время светить. 너희 빛을 사람들에게 비추라고 그랬어요. И написано, тогда светит свет ваш пред людьми. 그래서 모든 사람들이 너희가 팔복처럼 살아가는 착하고 좋은 행실, 하나님의 말씀대로 하나님의 복을 팔복을 받고 사는 것을 세상 사람들에게 보여주라 이 말이에요. И чтобы вы могли показать, что имеете 8 блаженств людям всем. 그래서 하나님 앞에 영광을 돌려라. И этим прославляли Отца Небесного. 그러니까 저와 여러분의 삶을 통해서 하나님이 영광을 받으시는 거예요. Поэтому Бог через нашу жизнь принимает славу. 아멘. 자, 한번 보세요. Давайте мы посмотрим. 여러분, 하나님께서 우리에게 어떻게 영광을 받으시겠어요? Как же Бог будет принимать славу? 우리가 하나님의 백성답게 살아갈 때 하나님은 기쁘실 거예요. И только тогда, когда мы будем жить как Божьи люди, Богу будет радостно. 그리고 우리만 기쁜 게 아니라요. И не только нам будет радостно, 많은 사람들이 그렇게 살아가면서 복을 받는 것을 보고 하나님께 영광을 돌린다는 거죠. и многие люди, когда будут видеть нашу жизнь такую радостную, они будут прославлять Бога Отца. 여러분 창세기에 보면 이삭 나오잖아요. Если посмотреть Бытие, там говорится о Исааке. 그 나라에서는 우물을 한번 팔려면은요. В той стране для того, чтобы вырыть колодец, 1년에 하나 팔까 말까예요. нужно целый год трудиться. И то, выкопаешь или не выкопаешь, вопрос. 근데 이삭은 가는 곳곳마다 우물을 파면 물이 나오는 거예요. А Исаак, куда бы он ни пошел, где бы ни копал колодец, шла вода. 그러니까 아멜렉 족장들이 와가지고 자기를 괴롭혔던 것에 대해서 사과하잖아요. И поэтому, 이삭을 괴롭혔던 и 거예요. поэтому люди, амельтяне, которые мучили, издевались над Исааком, они пришли и 그리고 извинились. 그들이 뭐라 그래요? И что же они сказали? 너희 하나님으로부터 복을 받는 걸 우리가 봤다고 그러잖아요. И вот они говорят, что сами лично своими глазами видели, как Бог благословляет тебя. 그 땅이 굉장히 기근이 심해서 가물었어요. Потому что на этой земле, где он находился, была засуха. И не было совершенно воды. 그런데 그때에 다른 사람들은 아무 농사도 지을 수 없는데
이삭은 100배의 축복을 받았다고 И все 성경은. голодали, а Исаак получал урожая в 100 раз больше, чем другие. 그러니까 우리도 그렇게 살아야 돼. И мы так должны жить. 여러분 우리가 물질이라는 것은 하나님이 허락하지 않으면 그 물질은 다 날아가 버리고 말아요. Если Бог не даст нам имущество, тогда имущество, приобретенное без Него, оно все 그래서 улетит. 물질을 사랑하지 말라는 거예요. Поэтому сказано, чтобы мы не любили богатство. 지난주에 우리가 살펴봤잖아요. На той неделе мы говорили, 죄가 об этом. 어디서부터 시작된다고요? Где начинается грех? 예, 물질에서부터. 재물에서. Начинается грех с серебролюбия, с денег. 모든 인간의 악과 죄는 물질에서부터 시작해요. И всякий корень зла начинается с денег. 네, 만 가지, 띠시치, 이셔 만 가지의 모든 인간이 갖고 있는 모든 만 가지의 죄가 다 물질에서 나온다는 거예요. Написано о том, что весь корень зла от сребролюбия. 예, 그 돈이 있어야 권력도 잡으니까. Потому что нужно иметь деньги для того, чтобы приобрести власть. 또 자기 힘을 나타낼 수 있으니까. Можно показать силу свою. 예, 그러니까 하나님보다도 물질을 더 사랑한다고 그랬잖아요. Сказано, что они будут любить больше богатства, чем Бога. 예, 그러니까 여러분 우리는 누굴 사랑해야 돼요? А мы кого должны любить? 예, 하나님을 사랑해요. Мы должны любить Бога. 하나님은요 나를 축복하시려고 악한 사람들의 재산을 붙들고 있어요. Бог для того, чтобы благословить меня, Он держит богатство нечестивых людей. 하나님은 악한 자의 것을 뺏어서 하나님의 백성들에게 주신다고요. Сказано о том, что Он отберет у нечестивого богатства и даст верующему человеку. 여러분 삼성이라고 하는 회사가 있어요. Есть фирма Samsung. 그 사람들 예수 안 믿어요. Люди, которые там работают, они не верят в Иисуса. 네, 사장으로 비롯해서 아무도 누구도 예수 안 믿어요. Начиная с генерального директора, никто не верит в Иисуса. 그런데 밑에 있는 사람들은 많은 사람들이 예수를 믿어요. Но работники этой компании верят в Иисуса. 근데 그 삼성의 최고의 디렉터로는 지금 밥도 못 먹고 살잖아요. А вот генеральный директор компании Samsung, он даже и есть-то толком не может. 80도 채 안 됐어요 지금. Ему даже и 80 лет нет. 그런데 병원에 누워 있어요. Сейчас лежит в больнице. 호수 꽂고 있어요. И на нем вот кислородная маска. 예? 이렇게 쏘고 이러고 있어요. Но он дышит через кислородную маску. 지금 몇 년 동안 그러고 있는지 몰라요. 그건 한 10년 동안. Где-то, наверное, 10 лет так лежит. 여러분, 그런데 그 아들이 운영을 하잖아요. Сын его управляет этой компанией. 예. 그런데 하나님은 그 삼성이라는 회사를 크게 해가지고 많은 믿음의 사람들이 그 밑에서 일을 하면서 먹고 살게 하시고 은혜를 주십니다. Но Бог развивает эту компанию для того, чтобы многие люди, работающие в этой компании, могли питаться и наделяет благодатью. 그래서 하나님 우리에게 말씀하시는 거예요. Бог нам говорит, 너희 주인들을 위해서, 나라 권력자들을 위해서, 그들이 믿든 안 믿든 사탄야의 자녀든 어떻게 살아가든 너희는 그들을 위해서 기도해라. чтобы мы молились за всякую власть. Будут они верить или не будут верить, будут они являться сатанинскими детьми или нет. А ты молись за них. 그러니까 우리는 하나님만을 믿고요. А мы должны верить только лишь в Бога. 하나님만을 사랑하고요. И любить только лишь Бога. 네. 그리고 모든 나라를 위해서 또 이웃을 위해서 우리는 기도하고 사는 거예요. И молиться за свою страну, за всех людей. 이게 팔복의 기본이에요. И это и есть основные критерии 8 блаженств. 자, 그럼 저와 여러분 팔복을 받았나요? А мы с вами получили эти 8 блаженств? 그러면 어떻게 하고 살아야죠? Тогда как мы должны жить? 등불을 들고 다녀야죠. Мы всегда должны носить свет. 이 등불은 뭐죠? Подсвечник. Мы должны носить светильник. А светильник это что такое? 예, 예수님. Иисус 예, Христос.
예수님은 말씀이시고요. Иисус Христос есть Слово. 그러니까 예수님과 동행하는 사람들은요, 하나님께 영광을 돌립니다. Те люди, которые живут вместе с Иисусом Христом, они прославляют Бога. 자꾸 제 얘기를 해서 미안해요. Я извиняюсь, что снова буду говорить о себе. 제가 여기 왜 왔겠어요? Для чего я приехал сюда? 나 잘 살으려고요? Для того, чтобы жить хорошо? 아니에요. Нет. 하나님께서 이 땅에 누군가 구원하시기를 위해서 나를 보낸 거예요. Бог послал меня сюда для того, чтобы кого-то спасти на этой земле. 왜 하나님께서 다니엘을 제일 처음 포로로다가 데려다가 바벨론 왕궁에서 기도하게 하셨어요? Почему Даниил попал в плен в первом этапе и сделал так, чтобы он там молился в царском дворце? 네, 하나님이 해야 하실 일이 있는 거예요. Потому что он должен был делать то, что задумал Бог. 또 에레미야 선지자 보세요. Давайте мы посмотрим на пророка Иеремию. 에레미야 선지자는 맨날 감옥에 가요, 맨날. Пророка Иеремия постоянно помещали в темницу. 그런데 거기 가서 가만히 있으면 되는데, Хорошо было бы, если бы он там вел себя хорошо. 근데 거기서 뭘 하고 있어요? Но что он там делал? 계속 하나님의 마음을 전하는 거예요. Он постоянно проповедовал сердце Божие. 그것도 감옥도 그냥 저 땅 속에 물도 없는 곳에다 갖다 집어넣어놔서 Его однажды бросили в яму, где не было ни воды, ни еды. 누가 올려주지 않으면 나오지도 못해요. Если его не вытащат, если кто-то не вытащит его, он сам лично не выйдет оттуда. 그래서 너무 괴로워서 И ему было очень мучительно. 나 이제 하나님 말씀 안 전할래요. И говорит, я больше не буду проповедовать Слово Божье. 하나님한테 말씀 주지 마세요. И говорит, Бог, больше ты мне не давай слово. 그런데 하나님은 또 사람을 시켜서 에레미야를 끄집어내. Но Бог сделал так, чтобы кто-то его вытащил. 그리고 나왔는데 Он вышел. 이거 나라 돌아가는 꼬라지를 보니까 이거 큰일 났거든요. Когда он увидел, что творят в стране, после этого только может быть беда случится. 그러니까 울면서 또 전하는 거예요. И он со слезами снова стал передавать. 전하지 않으면 견딜 수 없는 거예요. Он не мог этого не делать. 또 끌려가요. И снова его сажают в темницу. 자, 여러분 에스겔 선지자 보세요. А давайте мы посмотрим на пророка Иезекииля. 에스겔은 어디로 가 있었어요? И Иезекииль где 두 находился? 번째 포로로 끌려갔거든요. Его взяли в плен во втором этапе. 거기 가서 어디 있으냐면 저기 강가에 있었어요. 강가에. И он находился у реки. 성경에서는 그발 강가라 그래. 바벨론 강가에 가서 И он находился у реки Вавилонской. 거기서 하나님의 말씀을 예언하는 거예요. И там стал пророчествовать Слово Божье. 야, 그 포로로 잡혀간 이스라엘 백성들에게 이렇게 이야기를 하는 거죠. И он говорил всем пленным израильским людям: 하나님이 희망을 주신다. Бог даст надежду. 걱정하지 마라. Не беспокойтесь. 이들은요 얼마나 고생을 했는지 몰라요. Они очень сильно страдали. 근데 마지막으로 여러분한테 물어볼게요. Хочу последний вопрос задать 여러분은 вам. 바벨론 왕궁에 가서 예언하고 싶어요? 저 감옥에 가서 예언하고 싶어요? 저 냇가에 가서 예언하고 싶어요? Где вы хотите пророчествовать? В Вавилонском дворце, или в темнице, или у реки? 고기를 좋아하시니까 Потому что рыбу. 여러분 우리는 다 바벨론 궁전에 가서 예언하기를 원해요. Мы все желаем, конечно, благовествовать в Вавилонском дворце. 그러나 Но 하나님의 사람들은요 люди Божьи, 어디서든지 они в любом месте 말씀의 등불을 들고 다녀야 돼요. должны носить с собой светильник Божьей Слова. 아멘. 그게 바로 하나님의 은혜를 받은 팔복의 은혜를 받은 사람들의 삶이에요. Это есть жизнь, которые получили
8 блаженств. 아멘. 기도하겠습니다. Давайте мы помолимся. 하나님, 오늘도 이렇게 영상으로 수요 예배를 함께 나누게 하시기 감사합니다. Небесный Бог, мы благодарим Тебя за то, что в среду мы могли провести богослужение онлайн. 예, 멀리서 오신 우리 장로님 권사님 축복해 주시고 Благослови пресвитера и архидиакона, которые приехали издалека. 오늘도 이 영상을 통해서 정성껏 예배하며 하나님께 영광 돌리는 주의 백성들을 축복하옵소서. Благослови всех Божьих людей, которые с истинным сердцем проводили богослужение онлайн. 주일날은 다 함께 모여서 하나님을 찬양하게 하시고 하나님 안에서 기뻐하게 해 주옵소서. Помоги, чтобы мы в воскресенье все собрались вместе, радовались, проповедовали, прославляли Тебя. 우리 성도들 가정 하나님 지켜주시고 Прошу Тебя, чтобы Ты охранял семьи святых верующих. 저들이 행하는 모든 일에 땅에 허락해 주옵소서. Прошу Тебя, чтобы Ты благословлял все их дела и дела на земле. 무엇보다 하나님을 깊이 사랑하는 하나님의 백성들 되게 해 주옵소서. Но прежде всего помоги, чтобы они были Божьими людьми, которые будут любить Тебя глубоко. 예수님의 이름으로 축복하며 Во имя 기도했습니다. Иисуса Христа, с благословением мы молимся. 아멘.